Ця історія трапилася 20 років тому у житті звичайної української жінки з Полтавщини Лідії Василенко. У свої 57 років вона почула від дітей те, що вигадати тяжко. Мама нам врешті сказала, що готуйтеся, щоб у вас все було. Ми навіть заказали пам'ятник для тебе. Але пам'ятником аказалась ти для нас всіх Живим пам'ятником. Ти для нас оказалась. Родилась я перед войной в 1937 году, 16 января, в рабочей семье. И мама, и папа были мои служащие. Насчет того, что верующие они были или не верующие, раньше этого не было, потому что это было запрещено. Но в церковь раз в год ходили. Паску светили, яблоки, воду. Родилась я на Донбассе, Константиновке. Там прожили мы 3-4 года, война что-то началась, а потом, когда папу забрали на войну, вот э, маму из той казармы с детьми выселили, и мы стали жить уже в Артемовске. В Артемовске на железнодорожной будке. И так мы там прожили, пока ж папа не возвратился в 1947 году. Сразу после войны школа начала у меня в 1946 году, по 1956. У мене була школа десятилетка. то, конечно, То, звісно, у нас не було ніякого разговора І навіть упання. У нас була еволюція Дарвина. І от ми этой эволюцией були пропитані, напитані і жили. Вот так пройшло моє детство після війни. Її життя було схоже на життя багатьох пересічних українців за років радянської влади. Лідія вийшла заміж, народила трьох дітей. Все життя. невтомно трудилась. Когда замужем была, у меня работа была день ночь 48, и я на выходные дни брала 5 гектар буряка в колхозе, потому что жизнь была тяжелая, трое детей воспитывать. Муж уехал на учебу, когда я вот осталось уже трое детей, и его послали на учебу, Три года он учился там же, в том же техникуме, где я, в Артемовске, на Донбассе. И мне одной было, конечно, с детками трудновато. И я брала еще и буряк. Там и сахар давали, и мясо иногда. А также на работу и с работы привозили и увозили. Это была помощь для меня. Вот так и плынуло ее життя – у працы и турботах. Дети выросли, появились внуки и даже прануки. Дітей у мене троє, але всі вони замужем і жінати, тому їх у мене шість. Тому що і невестка, і зятья, вони мої діти. Внуків у мене, внуків по-настоящему дев'ять, а з правнуками 12. Ну це ще не все, очікуємо в цьому ще правнука. Лідія безмежно рада цьому, адже цього щастя вона могла б вже і не мати. Когда ей шел 57-й год, Лидия захворила. И заболела я смертельной болезнью, сама я в больницу вообще я и раньше не ходила, а просто отвезла меня уже скорая помощь в Полтаву прямо. И там сразу определили эту злокачественную. Вот, и там я пробыла с 93-го года, с декабря месяца и по 10 марта. Прошла... Это лечение. Сделали мне операцию, анализы, послали на анализ, и оказалось это подтверждение уже, что действительно злокачественное было. И в очень тяжелой форме. Страшно было? А хиба ж не? Кого так и не злякает? але Лидия переборола страх. В палате нас было шесть человек, четыре человека вообще молодые были, 30-40. Одна была старше меня, и я была. После операции всех нас облучали. Облучение было у каждого там, больше 25 минут, а у меня было облучение 56 минут. И вот перед этим, как сделали операцию и начали облучать, я дочку попросила э, купить Библию, потому что лежишь, лежишь в палате, Я нам не купила Біблію, передала, і я почала її читати. Читала Лідія вибірково, що подобалося, що не розуміла, пропускала. Аж усі її очі втрапили нарядки: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа, Бога Твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповідей Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет. Не покладу на тебе, бо я Господь лікар твій. Лідія ніби прозріла. Я так запечатліла в серце своє, ісход, 15 глава, 26 стих. Я Господь Твой, Бог Твой, і я не наведу на тебе ніякої болезни, яку навів на Єгипет. Я так просто взяла вовнення, но і ще нікому нічого не говорила. Потом, когда я дошла, у Исаи прочитала 53 главу и 5 стих, где Господь сказал, ранами моими ты исцелишься. Вот тут я на всю палату сразу закричала во весь голос. Говорю, женщины, не переживайте, мы все, говорю, исцелимся. Они на меня так посмотрели, думаю, и говорят, что там баба-то прочитала. А вообще, они никто не хотел слышать, когда я читала. Показали мне на висок, Бабушка, ты уже поехала, наверное, не в ту степь. С этой больницы, говорит, никто, наверное, не исцеляется. Говорю, написано, и сам Иисус Христос сказал, ранами моими вы исцелитесь. Я поверила нашему Господу Иисусу Христу. И с этих пор вера у меня так укоренилась, ну, как будто бы в сердце кинжал кто загнал. Ситуация с здоровьем Лидии не изменилась. Она была тяжкою. Но что-то в у самих людей. Когда дети ко мне приходили, они же прежде чем ко мне попасть, ходили к врачу. И каждый приходит на глазах слезы. А я им так слезы утираю и говорю, а что вы плачете? Вы думаете, что я умру? Я не умру, говорю. Иисус Христос меня исцелит. Я говорю, обязательно исцелюсь. Я уже успокоена, я была, что я исцелилась, что Господь у меня целитель. І я вірила, і коли на обличчя ходила 56 хвилин, крім Отче наш молитву, я другої не знала да навіть не слышала, що можна молитися своїми словами. Я молілась молитвою, вивчила її і слова Божого, і 56 хвилин минут я молила отче наш. 56 хвилин радіоактивного опромінення. Що це таке, може уявити лише той, хто пережив. Багато хто не витримував і значно меншого часу. Засовували туди. І включали цю апаратуру, тільки клацала вона. А так темнота нічого не видно і тільки слышно цокання апаратури. А я лежу і молитву «Отче наш» Прочитала, починаю початку. І всі 56 хвилин читала молитву «Отче наш». Потом меня оттуда вывозили, и я была очень рада, очень довольна. Приходила в палату, такая довольная, рассказывала девочкам, что я молитву читала. Как ты, говорит, выдерживаешь такое длинное время? Мы 25 минут не могли выдерживать. Я, говорю, даже и не чувствовала, что там выдерживать. Я лежала себе, я, говорю, про Бога думала и молитву отчина считала. И это облучение я прошла без перерыва. 12 дней было назначено. Нині стан крові людини погіршується. У Лідії цього погіршення не відбулося, проте її стан не радував. Для лікарів вона вже була безнадійною. При обході врач з і так нежно говорила, ласково. а ко мне підійде з такою грустю і навіть не хлопала мене, нічого. От, а тільки сказала Василенко, поміняйте світер, будь ласка. У меня был зеленый свитер. На красные оденьте, чтобы вы были розовыми. Привезла мне дочка красный свитер, и все равно состояние то самое, потому что не от свитера идет, а идет изнутри. Цвет моего тела. Я захожу к врачей, значит, на то спитаю, ну, как там Васильевича, как ей здоровье. Врач говорит, медицина не в силах у все сделать. Чем мы могли, тем и помогли. Готовьтесь, говорит, а, это, говорит, и скарды бывают, все, ну, що, давай успокаивать меня. самое большое, говорит, это через 6 месяцев, говорит, это уже гарантия, что не будет. Я была почти не неходячая. Когда лежала после операции, на мне было 12 трубок. Поэтому я была недвижимая, и так я приспособилась до этого лежания, что я потом мне даже не могла уже и встать. Вот. Когда поснимались меня эти все трубки, все, выписать меня выписали, но только сказали, детям мне-то ничего не говорили, а детям всем сказали, что выписываем вашу маму бабушку кому она как доводится но только знайте готовьтесь две недели ну может быть месяц от силы и бабушки вашей не будет это им так сказали мне ничего не говорили привезли меня домой положили на кровать В лежачем состоянии я не ходила але пролежала лидия недовго Выписали в среду. Проходит четверг, пятница, наступает суббота. А я ж лежачая. Я рано утром, у 4 часа утра, мужу говорю. Боря, найди мне чистую одежку. Я развлекаюсь. думая, это уже что-то чувствует, хочет одеться в чистое. Говорит, на ну что тебе? Я говорю, я одену, принеси мне чистую одежку. Он принес. И он сразу подумал, что это ты уже чувствуешь, что тебе уже конец, ты хочешь просто умереть в чистой одежде. Потом пол седьмого я ему говорю, а теперь, Боря, давай потихонечку одеваться и пойдем в церковь. Вот тут уже он говорит, Лида, ну о чем ты говоришь? Ты лежачая, под тебя судно подставляется, а ты говоришь о церкви. Та Лидия наполягала. Я говорю, пожалуйста, я тебя прошу, ради Бога, ты будешь с одной стороны меня поддерживать, а с другой стороны я буду держаться за домики, за стены домов. Человек скорился. Ну, им же тоже, думаю, может, это и последнее желание. Потихонечку мы начали выходить, еле спустились со второго этажа. И потихонечку, еле-еле пошли а вышли ж рано, еще 7 часов не было. А на 10 служений. И так мы прошли где-то метров 800. Я держалась, он меня держал с другой стороны, а потом я со всей силы, не держи меня и его руку, отталкиваю его вот так, не держи. Лида, шо тобою? Не дошел с тобой, он взлякался думая, это уже точно конец. Ты же, говорит, упадешь. Я говорю, не держи, меня кто-то несет. Я чувствую, что меня несут. Да кто там тебя несет? Никого, говорит, нету ни на улице, нигде. О чем ты говоришь? Говорю, Боря, не держи, меня несут. И руку его все время отталкиваю, но он все равно придерживает. И я уже иду и чувствую, что мои ноги переступают как бы по воздуху. И вот это последнее где-то метров 700-800, вот так мы прошли по воздуху. Это Господь, Бог мой, слышит, видит, и, и, это говорю я все так, как оно есть. Подходим к дому, встречает пастор меня, сразу за руку здоровается, он видит, что я аж новенькая. И сразу спрашивает, как ваше здоровье? А я и думаю, ты смотри, какая церковь хорошая. Здоровье, о здоровье моем беспокоится. Откуда же это он знал? Оказывается, потом я уже узнала, что это церковь любви. Встреча кожного чоловіка йде з любов'ю. Вона з цікавістю прослухала все служіння, не пропустила жодного слова. А коли пастор запитав, хто має бажання дати обітницю Богові і прийняти водне хрещення, Лідія не вагалася. І я ж устаю уже сама, ніхто мене не веде. А только мужу говорю, Боря, а ты и сзади меня иди. Записалась на завтра на крещение. И так приняли крещение завтра в воскресенье. И так я осталась в церкви. И с того дня у меня не было ни одной субботы пропуска. Ни одной субботы. В дома Лидия стала потроху ходить. Только пришла врач и говорит, к газу вы не подходите, и чтобы на кухне вообще не были, потому что вам влияет это облучение. А так по комнате прохаживаетесь. Ну я не буду подходить на кухню. Я подходила, конечно, что-то сварю, что закипячу. Так проходит апрель. Думаю, надо же сходить к врачу. У поликлинику Лидия пришла сама, пишки. Ее никто не супроводживал я пришла, зашла в регистратуру, назвала свою фамилию до врача. Она нашла карточку и смотрит на карточку и на меня. Что там было написано, я ж не знаю, может там написано, что мне две недели жить. Она говорит, кто вас привез? Я говорю, я пришла сама. Ну хорошо, заходите до врача. Я ж пошла до врача, там еще просидела очередь два-три человека. Зашла до врача, назвала фамилию. Она опять тоже так само в карточку, как и регистратор. То в карточку, то на меня смотрит и говорит, кто вас привел? Я говорю, я пришла сама. А как вы себя чувствуете? Я говорю, чувствую хорошо себя, нормально как и положено. Как нормально. У вас боли тревожит. Ничего меня, говорит, не тревожит. Все нормально, я прошла. Ну хорошо, давайте я вас посмотрю. Посмотрела, и тут уже она закричала на всю свою, свой кабинет. Говорит, Василенко, почему вы врача обманываете? Я же, говорит, доктор. А что вы меня обманываете, что вам хорошо? Говорю, ну а что мне говорить, когда мне хорошо? Когда я чувствую, ну, у вас, говорит, нету ни одной живой клетки. Это ее слова. Ни одной живой клетки у вас нету. Говорит, ну а как же я живу, если там нет живых? Я говорю, живу и пришла и кушаю, не знаю, говорит. Сейчас я вам даю рецепт. Вы зайдете в аптеку, возьмете лекарство. Это лекарство вам бесплатно. И будете пить это лекарство. Еще она у меня спросила, а что вы пьете? Я говорю, ничего не пью. Абсолютно ничего не пью. Вот это, говорит, полтора месяца дома ничего не пью. Ничего, говорю, не пью. Хорошо, будете пить это лекарство, что я вам выпишу. А я спросила, а когда их пить? Она говорит, при болях. А я говорю, таких у меня нету. Лікар твердо наполягала болі будуть пийте. Лідію охопив відчай. Я прийшла додому з цим лікарством, лігла на кровать уже і сильно почала плакати. Хто знає, чим би то закінчилося, якби не її чоловік. Приходит муж с работы. Я лежу, плачу. Говорю, что такое? Я говорю, мне врач сказала, что я месяца не проживу, умру. А он тогда и говорит, как же ты могла поверить врачу, человеку? Ты, говорит, когда нам всем говорила врач в Полтаве, что ты умрешь, а ты сказала, я не умру, я буду жить, а теперь ты какому-то врачу уже поверила, что ты умрешь. Где же, говорит, твоя вера Таша была? А я говорю, да, правда, Боречка. Я встаю с кровати, стою на колени и молюсь. Господи, прости меня за мое сомнение. Меня врач так испугала, сказала, что я умру. Лидия снова мецною верою вхопилася за Божью руку. Так я пролежала месяц или два, боли у меня не было, и таблетки я те ни одной не пила. А через полтора месяца у нас снова пришла в поликлинику. Опять я иду к врачу к этому самому. Она говорит, как вы себя чувствуете. Я говорю, хорошо, как чувствовала, так и чувствую. Таблетки вы пьете, не говорю, таблетки у меня лежат, я их не пила. Почему вы их не пили? У меня, говорю, боли не было. Опять осмотрела меня и спрашивает, чем вы лечите, столько меня не обманывают у вас пошло сильное улучшение в организме. Я говорю, ничем я не лечусь, лечит меня Господь. Вы в церковь ходите? Да, говорю, я каждую субботу хожу в церковь. А где ваша церковь? А я ей показываю как раз окно ее на водоканал, где мы строили церковь. Вот только, говорю, наша церковь, куда я хожу. Меня лечит Господь, и я уверена в этом, и ранами его я исцелюсь обязательно. Она рукой махнула. Так я той таблетки и по сегодняшний день не пила и не брала их в руки. И живу, слава богу, вот уже 19 лет. У свої 77 Лідія трудиться біля землі і домашнього господарства. Вона й сама дивується тому, що відбулося у її житті. У нас усадьба 35 соток землі, і як господь дає здоров'я і сили трудитися і все це делать своїми руками. З божої допомогою. Хотя в ліці мені говорили, що газу не підходи, в руки тяжелого нічого не бери, навіть кефірної бутылки. Три роки після тяжкої хвороби діти берегли її від фізичної праці, але Лідія почала занедужувати без роботи. Ну как це так, нічого не діти? І почала приїжджати сюди і трудитися, і працювати як обачно, і тепер больше ще більше. Я у мене сіли тепер, тепер більше, ніж у молодому віку. Где она вона береться, от Господа. За кілька років після хвороби Лідія з чоловіком з міста Кременчук переїхали на постійне проживання в село Сиротенки. Там живуть і дотепер, простим сільським життям. Але в цьому они имеют счастье. Дети, когда увидели мое улучшение, когда я начала ходить, когда нигде ничего, никаких болей у меня не было, таблетки я не пила, дети все увидели это, все как один пришли в церковь. С тех пир лидия, чтобы не робила, у всем покладается на Бога. Молюсь я всегда рано утром, только глаза открыла, я на улицу никогда не выйду, пока не помолюсь. Прямо на кровати сяду и молюсь. А потом одеваюсь, выхожу на улицу и иду, и у меня на огороде срезанное дерево в виде дворога. Я об эти роги берусь и весь обзор мой. И я благодарю Творца нашего за то, что говорю, Господи, все, что я вижу, все это твое, все оно создано тобою. Ты Творец всей Вселенной и все, что только видит мой глаз, оно принадлежит тебе. Вот там я больше всего люблю молиться. А так молюсь я на протяжении всего дня. Вот приступаю к какой-то работе. Я никогда не начинаю работать без молитвы. Починаю, наприклад, ну палоч. Господи, поможи. Вот сьогодні у мене это там прополка. Поможи мені це зробити. Я завжди ніколи нічого не делаю без молитви. У власному житті Лідія побачила, яку силу має щира віра в Бога в Ісуса Христа, довіра Його правдивому слову Біблії. Біблія у мене. на первом месте. Нет ни одного дня, чтобы я ее не читала. Зимой я встаю в 2-3 в часа ночи, и до 6 у меня Библия. А сейчас встаю позже, потому что позже ложусь, и я просто не успеваю даже высыпаться, нормы, я не сплю. Я сплю не больше 5 часов. Все равно я в 3 часа, в 4 я встаю. Вот. И с 4 до 6 Опять же таки, Библия, аж шести уже у меня пошло огороды и хозяйство. Это мне дает все. Оно силы мне дает. Оно мне дает радость над каким я стихом или над какой темой. Я над этим размышляю на протяжении всего дня. С цією книгою она часто идет до людей, рассказывает им про Бога и про то, что он сделал в ее жизни. Багатьом односельцям Лидия подарила Библию, які придбала за власні деньги. Лидия знает справжнюю ценность Божьего Слова. Эта книга живая, потому что она от первой странички и до последней указывает нам на нашего Спасителя Иисуса Христа. Это очень большая для нас должна быть радость. Это живая жертва, это кровь Иисуса Христа, которую Он пролил за нас, грешных людей когда нас еще и не было. Кровь это очищает нас от всякого греха и дает нам прощение, и дает нам усыновление, и дает нам вечную жизнь. Конечно, если мы этого желаем. Если человек не желает, то Иисус Христос, как Он может дать, когда вы не желаете? Но прощение Он дает всякий раз и каждому, не имея значения, какой это человек, если он просит, У прощенні своїх гріхов Господь прощає, причому прощає всякий гріх. Всякий гріх прощає. Це, об цьому говорить Слово Божье. І це Біблія віддає нам. Лідія і дотепер сумом згадує тих жінок у лікарняній палаті, які таки не повірили у можливість Божого зцілення, не повірили сказаному Богом Слову. Невдовзі після лікарні вона зателефонувала у Полтаву одній з них. Иди знала от человека, что тебе ее жена Мае. Она, говорит, померла, так он мне сказал. Она была партийная, коммунистка и совсем не верила. Самая первая умерла. После нее умерла Нина из молодежного. Молодая, 36 лет, двое детей у нее. И она умерла. Тоже я к ней позвонила домой, дети ответили, то тоже сказали, что мама умерла. Ровно год прошел после того, когда выписалась она. Потом я написала письмо в Гоголево, тоже женщина ответила, что нету. И так я узнала, что четыре человека нету а двое это я и вот эта женщина старенькая. Она ответила мне письмом и сказала, что нормально чувствует, все, ну такой возраст такой, она была от меня на 10 лет старше. Вот что значит Слово Божье и что значит поверить. Именно вот тем кинжалом прошло через сердце, что Бог исцелит. Хоть я и была самая тяжелая в палате, но я, слава Богу, живу. И Господь силен исцелить и сейчас. Але звідки сама Лідія дізналася про силу Божого Слова? Почему тогда в онколекарне перед операцией она попросила принести ей саму Библию? Перед этим один раз я шла из больницы и очень в очень таком состоянии плохом. И на встречу мне встречается одна женщина. Я сама по профессии железнодорожник. А она на железной дороге носила нам почту. Она встречает меня и говорит, Лида Семеновна, а что вы такие неважненькие? А я говорю, ты знаешь, Валя, я так болею. Так а что что у вас? Я говорю, не знаю, что, но я сильно болею. Она говорит, а вы бы в церковь пришли? А я говорю, да, я ходила. А куда вы ходили? Я говорю, Пасху светила один раз. Она рукой махнула. так приходите в суботу. Церковь. Я вас там буду зустрічати. Настала субота, і я один єдиний раз була в церкві. Це була церква християн адвентистів сьомого дня. І після цього, дня через два, через три, мене на скорої помощі відвезли Полтаву. Тому я в церкві вже побула, і я знаю, щоб Бога узнати нужна Біблія. І я попросила говорю, купи мене біблії. 20 років тому Господь повернув Лідію до життя. И даешь, щоденну радость. хоче, щоб чтобы эту радость и иной, у власному мужики. Здесь люди знают. Всегда я им нашу газетку «Вечное сокровище». Им объясняю, рассказываю. Вы говорю, понимаете, о чем вы читаете? Что «Вечное сокровище». Вы поняли, что такое «Вечное сокровище»? Смеются. Я говорю, а чем вы смеетесь? «Вечное сокровище» для вас — это Господь. А для Бога вечное сокровище – это ты. Вона как живой памятник. Памятник щирой веры и довіри Богові. Памятник людской слабкости и животворной Божьей силы. Лидия Василенко звичайна простая жінка, яка живе з Богом у серці.